Всем привет! В сегодняшнем видео хотел показать, как можно самостоятельно отремонтировать светодиодную лампу. Для этого нам понадобится небольшая отвертка, паяльник, и светодиодная лента. Для начала снимаем рассеиватель с лампы. Здесь мы видим сгоревший светодиод. Здесь тоже был сгоревший светодиод, на его месте я установил перемычку. С перемычкой лампа отработала 2 недели и сгорел еще один светодиод, поэтому сегодня заменю сгоревшие на новые. Выпаиваем перемычку. Выпаиваем сгоревший светодиод. Теперь необходимо выпаять светодиоды из ленты. Делать это надо быстро, не перегревая светодиод. При замене светодиода не перепутайте плюс с минусом, иначе лампа гореть не будет. Светодиоды впаяны, теперь осталось только проверить. Все получилось. Если видео было полезным, ставь лайк. Всем пока.